Луций Анней Сенека, римский философ-стоик, поэт и государственный деятель. Работать нужно с умом, а не до ночи. Наградой за доброе дело служит свершение его. Часть времени у нас отбирают силой, часть похищают, часть утекает впустую. Большая разница, не хочет человек грешить или не умеет. Порок – и верить всем, и никому не верить. Только первый порок благороднее, второй безопаснее. Самый счастливый тот, кому не нужно счастье. Велик тот человек, кто глиняной утварью пользуется как серебряной, но не менее велик и тот, кто серебряной пользуется как глиняной. Одно и то же незнание меры велит воображать свое счастье вечным, а свое достояние не только неубывающим, но и все возрастающим, и сулить себе неизменность всех случайных преимуществ, забыв о том маховом колесе, которое переворачивает все человеческое. Две вещи больше всего укрепляют дух – вера в истину и вера в себя. Кто заботится о будущем, тот потеряет настоящее, чем мог бы наслаждаться. Есть ли что более жалкое и более глупое, чем бояться заранее? Что за безумие предвосхищать собственное несчастье? Кто страдает раньше, чем нужно, страдает больше, чем нужно. Я укажу тебе приворотное средство без всяких снадобий, без трав, без заклинаний знахарки. Если хочешь, чтобы тебя любили, люби. Любят родину не за то, что она велика, а за то, что она своя. Жизнь как пьеса. Не то важно, длинна ли она, а то, хорошо ли сыграна. Счастливей всех тот, кто без тревоги ждет завтрашнего дня, он уверен, что принадлежит сам себе. Золото проверяется огнем, женщина золотом, а мужчина женщиной. Чем больше человек склонен обижать других, тем хуже он сам переносит обиды. Вразумлять бестолковых – все равно, что чесать скалу. И языком можно раздавить человека. Доверие, оказываемое вероломному, дает ему дальнейшую возможность вредить. Гораздо более важно то, что ты думаешь о самом себе, чем то, что другие думают о тебе. Если вы желаете больше, чем имеете, то должны знать, что имеете больше, чем заслуживаете. Когда человек не знает, к какой пристани он держит путь, для него ни один ветер не будет попутным. Самые страшные не те времена, когда в обществе много безнравственности. Самые страшные времена, когда безнравственность становится нормой жизни. Порой один простой пример убедительнее сотни красивых проповедей. Сколько бы мы ни старались, жизнь бежит быстрее нас, а если мы еще медлим, она проносится, словно и не была нашей, и хотя кончается в последний день, уходит от нас ежедневно. Чаще пользуйся ушами, чем языком. Дружба кончается там, где начинается недоверие. Избегайте всего, что подбросил вам случай. С подозрением и страхом остановитесь перед всяким случайным благом. Ведь и рыбы, и звери ловятся на приманку сладкой надежды. Вы думаете, это дары фортуны? Нет, это ее козни. Куда спешить со спутником-пороком? Ты думаешь, что спутник ни при чем. Никто не поборол в себе жестокость, поддерживая дружбу с палачом. Ничто на свете не заслуживает такого уважения, как человек, умеющий мужественно переносить несчастье.
Люди грядущего поколения будут знать многое, неизвестное нам, и многое останется неизвестным для тех, кто будет жить, когда изгладится всякая память о нас. Мир не стоит ломаного гроша, если в нем когда-нибудь не останется ничего непонятного. Жизнь долга, если она полна. Будем измерять ее поступками, а не временем. Человек, который думает только о себе и ищет во всем своей выгоды, не может быть счастлив. Хочешь жить для себя, живи для других. Пока мы откладываем жизнь, она проходит. Ведь жизнь не те дни, что прошли, а те, что остались. Пока был юн, я презирал болезни, усилием воли хвори прекращал. Но постарел и верх берут, хоть тресни теперь я ослабел и отощал. Нет мужчин, которые хотят от женщин только секса. Есть женщины, которые не могут предложить большего. Золото проверяется огнем, женщина – золотом, а мужчина – женщиной. Не обижай, не будешь ненавидим. Обида может в ненависть бродить. Кто страх внушает, не силен предвидеть. Нет слабых, что не смогут навредить. Друг всегда относится с уважением и любовью, но кто любит, не всегда друг, потому что дружба приносит только пользу, а любовь иногда вред. Совершенствуйся хотя бы ради того, чтобы научиться любить. Малая печаль красноречива, великая безмолвна. Богатство не благо. Если бы оно им было, оно делало бы людей хорошими, но это не так. Но оно полезно, доставляет много жизненных удобств, и потому его следует иметь. Внутри каждого из нас царская душа, каждый хочет, чтобы ему было все позволено, но не хочет быть жертвой чужого произвола. Жизнь как пьеса в театре. Важно не то, сколько она длится, а насколько хорошо сыграна. Сколько бы ты ни жил, всю жизнь следует учиться. Шанс не кричит о себе. Он всегда рядом и тихонько ждет, чтобы ты его заметил. Как было бы похвально, если бы люди столько же упражняли свой мозг, сколько упражняют тело, и так же рьяно стремились к добродетели, как они стремятся к удовольствиям. Есть у одиночества одно преимущество – возможность никому ничего не открывать и не бояться обличителя. Но это и губит глупого, ибо он выдает сам себя. Готовы плакать ради одобрения, печалиться для славы крайне глуп. Всем не понять высоких чувств смирения, для этого их разум слишком груб. Лежащий в ароматах благовоний, бездельник многим издали знаком. Он труп уже при жизни, своей волей, подобен тем, что волокут крюком. Если бы мне подарили мудрость, но с одним условием, чтобы я держал ее при себе и не делился ею, я бы от нее отказался. Любое благо нам не на радость, если мы обладаем им в одиночку. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.